Мне всегда был интересен опыт работы на разных типах судов, но в связи с тем, что у меня нет танкерных документов, я могу работать только на сухогрузах. И мне всегда было интересно, как же это работать, допустим, на General Cargo, судах, которые перевозят штучный груз, на контейнеровозах, либо на балкерах. Контейнеровозы я особо не приветствую, не знаю почему. Ну да, интересно, но работать бы там я не хотел. Хотя несколько раз звали меня в крупные компании именно старпомом работать на контейнеровозах. Но я отказываюсь, ссылаясь на то, что у меня нет опыта. Но сидя как-то дома, э, смотря предложения по работе, я откликнулся на вакансию Wilson Ship Management, работа на General Cargo. Со мной связался Crewing менеджер и предложил работу на небольшом General Cargo, хотя у меня опыта вообще не было работы на таком типе судов. Всегда было интересно что-то попробовать новое. Поэтому я сходил в рейс 7 мая, и рейс у меня продлился до 24, по-моему, сентября 24 года. Да, был интересный опыт, поэтому можно теперь судить о плюсах и минусах работы на таких судах, особенно на малышах. Плюсы. Маленький экипаж — относительный плюс, так как с одной стороны меньше людей для обслуживания судна, но с другой при необходимости весь экипаж участвует в работе. Например, чистки трюма, заход в небольшие порты. Мы могли посещать места, куда большие суда просто не могут зайти из-за размеров и осадки. Это давало много интересных впечатлений, это большой плюс лично для меня. Также плюсом является рабочий график, то есть в выходные грузовых операций обычно нет, как и вечером, хотя иногда могут грузить и ночью. В такие моменты можно оставить вахту на палубе на матросов и второго помощника, когда нет грузовых операций, но когда идут и ночью грузовые, приходится все-таки контролировать. Относительно длинные переходы. Из-за невысокой скорости судна переходы бывают по 15-12 дней. Например, из Португалии в Финляндию через Кильский канал мы шли 12 дней. Оверлап при смене экипажа. По компанейским правилам передача дел должна занимать минимум 2 недели. Но если человек давно работает в компании, можно уложиться и быстрее, что и было со мной. Минусы. Маленькие каюты и отсутствие спортзала. В условиях ограниченного пространства личное удобство страдает. Физическая работа экипажа. Из-за нехватки людей приходилось всем, кроме капитана и стармеха, участвовать в чистке и покраске трюма. Качка. Если судно загружено металлом, пруток, чушки, стальные катушки, листовое железо в катушках, то его устойчивость увеличивается, из-за чего болтает даже на небольшой волне. Волны выше 3 метров — это серьезное испытание. В таких условиях судно раскачивает очень сильно. Вахта на мостике — это обычно капитан, старпом и второй помощник. И ведут стандартные вахты, но в порту капитан по документации должен вести вахту, но фактически этого не делает. Вот это также минус работы именно в мононациональных экипажах, где у нас были одни украинцы. Алкоголь. Формально действует только сухой закон, но не все его соблюдают. Из-за этого иногда возникают конфликтные ситуации, а особо злостных нарушителей могут списывать судно. Что произошло у нас со Стармехом, его списали в Ирландии буквально за неделю до моего конца контракта списывания судна, а он проработал только был 3 месяца при контракте в 4. Относительно низкая зарплата. На таких небольших судах типа река-моря, которых называют также ласково жабодавами, зарплата ниже, чем на крупных судах. Но именно что касается Wilson,
то у них зарплата все-таки в среднем по костерам выше. И допустим, если ты возвращаешься обратно на следующий контракт, то они платят возвратный бонус $600, это для Старпома, из расчета за каждый отработанный месяц в предыдущем контракте. То есть ты пришел, и тебе сразу же на счет капнуло, там, допустим, ты отработал 5 месяцев, вот тебе 3000 плюс капнуло. Рейсовые задания могут приходить по 2-3 разных задания в день, и приходится считать, сколько груза судно сможет взять, чтобы передать оператору информацию для принятия решений. Это занимает бывает много времени, и после вахты вместо отдыха приходится тебе сидеть и делать расчеты, что очень, сами понимаете, не nice. Многоцелевой характер судна. После металла могут загрузить поташ или удобрения, а потом зерно. Это требует тщательной подготовки трюма по зерновому стандарту, что занимает время. А если переход короткий, приходится задействовать весь экипаж и делать это все в авральном режиме. И приходится очень тщательно отмывать, опреснять, потому что тебе просто-напросто невозможно будет сдать трюм. А иногда сурвейеры просто заваливают тебе сдачи трюма только из-за того, что груз не готов. Также минусом является то, что при перевозке сыпучих грузов надо делать драфт-сурвей. Это замеры осадки судна перед и после загрузки для определения точного объема принятого груза. Это требует высокой точности, особенно в сложных погодных условиях. Малейшая ошибка влияет на расчет. А если учесть тот момент, что на судне 32 балластных танка, но 2 танка авторпики, мы никогда их не наполняли, то мы всегда вели балластные операции этих 30 танков, и приходилось при драфт-сурвее их замерять. Поэтому балластные операции это было на Стармехе и механике. Кстати, в машине только 2 человека, Стармех и 3-й механик. И поэтому для них, конечно, нагрузка ложилась очень даже таки немаленькая. Так что вот такой получился у меня опыт. Было все-таки интересно и необычно, поэтому я понимаю людей, которые любят такой темп работы неспешный, когда можно на якоре постоять, когда неспешные грузовые операции, можно выйти в город. Но есть также другой тип людей, которые, допустим, этот темп не приемлят, им надо какой-то движение, давайте порты, давайте работу, потому что тогда у тебя время просто субъективно на судне пролетает намного быстрее. Но с другой стороны, при большой интенсивности работы на судне, при частых заходах в порты, то у тебя очень мало времени остается на обслуживание судна, а также на просто какой-то досуг провести. А на тех же самых костерах, либо на балкерах, либо на тех же танкерах, но на танкерах я не работал, то это вполне возможно уделять время и мейнтенансу, и можно без проблем и в город сходить, либо заняться чем-либо можно заняться, особенно если на якоре стоишь. Бывает такое, что пока ждешь ты рейсовое задание, то приходится недельку, а то и 2 стоять на якоре. Либо вот мы выполнили рейс, кинули якорь, а через 3 дня либо 4 дня нам говорят: давайте снимайте с якоря и экономным ходом идите на рейд, допустим, Антверпена, бросайте там якорь и ждите рейсового задания, может что-то будет. И так не спеша потихоньку ты себе идешь и выполняешь указания офиса. На мостике, естественно, из-за того, что маленький экипаж, то вахту несет только 1 человек. Нет у тебя дополнительного ни вперед смотрящего, ни подвахтенного. Соответственно, ты полностью
сам отвечаешь за всю безопасность судна. Естественно, если какая-то нештатная ситуация, то можно и нужно звонить капитану. Либо если вдруг срочно надо, тогда да, можно позвать подвахтенного, это я так сказал, кого-то из матросов, допустим, потом ему дать выходной. Вот такой у меня получился интересный довольно-таки опыт работы на костере. Поэтому большое спасибо Вилсону, что они дали мне шанс попробовать, не имея опыта работы на General Cargo. Снабжение там довольно-таки неплохое. Да, экономят, как и все сейчас стараются экономить. Но большой плюс является то, что это все-таки европейский менеджмент, никакой не азиатский. Соответственно, старается доставлять все быстро и довольно качественные и продукты, и запчасти. И да, даже те же самые комбезы, каски, ну, все safety equipment тоже хорошего качества, не китайщина. Да, были у нас там и свои приколы с портальным краном, когда изнашивается у него колеса, он начинает ходить ходуном, и ты открываешь трюмы, и у тебя такое ощущение, что ты сейчас просто-напросто свалишься вместе с этим портальным краном, ну, на сленге как мы, гантрик, потому что это gantry crane, это портальный кран по-английски, козловый кран. У нас несколько раз стопорило колесо, соответственно, Стармех с третьим механиком, с матюками. Приходилось им там греть, варить, менять эти колеса. Мы лебедкой и тросами тащили этот гантрик в позицию, потому что ты посередине судна у тебя заклинило колеса. И приходилось потом с матюками просто-напросто и молясь его ставить в позицию. А его так кидало, ну это просто жуть. Вот это был большой у нас гемор именно с этим портальным краном. Поменяли несколько подшипников, а потом поменяли сами колеса. Потому что из-за выработки он же ходит по направляющим, направляющие тоже изношены уже. И колеса изнашивались, и соответственно он начинал ходить ходуном. Ну это из тех минусов, которые присутствуют на судах, у которых портальные краны. Есть еще у них суда, где просто гидравлика макгрегоровская, то там такой проблемы, конечно, нет. Ну там может другая быть проблема именно с гидравликой, там свои приколы, как мне ребята рассказывают. Так что вот такой у меня получился опыт. Так что всем спасибо за внимание.